Мужчина разорвал себе горло, просто стараясь сдержать чихание. Немало людей из вежливости сдерживают позывы чихнуть. Вот и этот житель Великобритании отличился подобной деликатностью. 34-летний пациент обратился за медицинской помощью, заметив у себя несколько неприятных симптомов. Болезненное пощипывание в горле, двустороннюю припухлость шеи, а также изменившийся голос. Выяснилось, что незнакомец долгие годы сдерживал возникающее желание чихнуть, зажимая себе рот и нос. Но в последний раз все пошло наперекосяк, и подавленный позыв привел к образованию воздушных карманов внутри горла пациента. То есть, по сути, он разорвал себе горло. К счастью, врачам даже не потребовалось назначать какое-то сложное лечение, разрывы были незначительными. Мужчина пропил курс антибиотиков, после чего выздоровел. Похоже, что сдерживаться в естественном желании чихнуть – это не лучшая идея.